Перед нами третий, четвертый блок Чернобыльской станции. По правую сторону третий блок, который сегодня функционирует, запущен 14, после капитального ремонта, значит, 10-месячного, запущен 14 мая. Сегодня работает в режиме номинальной мощности. И печально известный четвертый блок под черной крышей. Черная крыша – это тот объект укрытия, который вы видите сверху, сразу под трубой рядом с трубой. Значит, это так называемое укрытие. Взорвался в основном четвертый блок именно вот в, том, в той географии, которую вы видите в черном виде. С левой стороны от трубы. С левой стороны от трубы. Значит, ну, мощность взрыва, я не могу сейчас вам точно сказать, какая была мощность взрыва, но могу только сказать, что шатер Весь железобетон и все ограждение было, так сказать, ну, нарушено. И все это было как во время бомбежки какой-то. Картина была страшная. Как-нибудь я вам покажу фотографию, отдельную фотографию, то, что еще сохранилось от этого. Вот. Поля радиационные, вот там, где мы стоим сегодня, были, определялись десятками и сотнями рентгенов где мы стоим сегодня с вами. Очень высокие поля радиационные. А вблизи самого реактора вы можете себе представить. Вот. Спасибо. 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 Мы находимся сейчас на работающем третьем блоке Чернобыльской атомной электростанции. Сейчас блок находится на полной мощности. С этого помещения, это называется помещение блочный щит управления блоком, значит, происходит управление. Вот с этого пульта конкретно управляется реактором, то есть при помощи ключей, приборов, Происходит изменение мощности, разгружение, разгрузка блока. Вот. Аварийная защита, если происходит, то тоже все происходит на этом пульте. Значит, контроль тепловой мощности мы осуществляем опон на приборы, вот, которые находится на том панели и который находится перед оператором прямо э, здесь. Вот. При помощи вот этих ключей он меняет тепловую мощность и меняет нагрузку тепловую, а стало быть и электрическую на блоке. Значит, дальше пульт, второй пульт, это центральный пульт, с которого происходит управление и обеспечение водой реактором который, значит, охлаждает, данная вода охлаждает реактор, нагревается до температуры насыщения, образуется пар, после чего пар переходит на турбины и вращает паровую турбину и вырабатывает электроэнергию. То есть вот этот пульт, он является связующим звеном, который связывает реакторную установку и дальше мы потом пройдем к турбинной установке. Значит, наша атомная станция выполнена в виде один ядерный реактор и две паровые турбины (дубль блок). Значит, вот этот пульт он объединяет эти две два направления реактора и турбины. Пройдемте вот до турбины. Это пульт, с которого происходит управление турбогенераторами. Два турбогенератора разделены условно вот желтыми, значит, этими полосами, соответственно, левый и правый. Левый это у нас турбогенератор номер 5 и справа турбогенератор номер 6. В данный момент, как я уже сказал, оба турбогенератора на полной, стопроцентной мощности. Каждый из них вырабатывает по 500 мегаватт электрической мощности. У вас, вы не боитесь, что произойдет? Во-первых, я не только не боюсь, а я это делаю всеми своими силами, всеми своими знаниями, чтобы этого не произошло. То есть я эксплуатирую эту станцию. Я являюсь одним из гарантируемых гарантом, который не допустит этого. Я не позволю это. Я ответственный за безопасность этого блока. Реакторную установку в том числе. Как же я могу бояться? Тогда мне не надо здесь работать. Да, большая, очень большая. Психологическая, э моральная, очень большая Перед общественностью, перед моей семьей, перед страной, перед всеми странами. Да, это очень большая нагрузка, очень большая ответственность. Мы это ощущаем. Особенно в то время, когда к нам вот такое пристальное внимание, в том числе и вот этой камеры. уже помещение четвертого блока, но э, компоновка нашего здания такова, что э, помещения эти они предназначены были как для четвертого блока, так и для третьего блока. Поэтому как таковой видимой стены, как я вам показывал, э, в машинном зале здесь нету. Хотя вот за этой стеной практически уже начинается 4 оборудование четвертого блока помещений. показывает что после аварии после аварии э, значит были жертвы То есть погиб один человек оператор э, значит главных циркуляционных насосов и э, ему в память вот воздвигнута вот эта мемориальная доска это все что осталось об этом человеке он где-то погреблен четвертом блоке где никто не знает его не смогли найти поэтому вот это место оно в общем-то как символ э, вот этой трагедии которая показывает что это не так безопасно как в общем-то мы видим так ну что мы сейчас пройдем в центральный зал центральный зал Здравствуйте. Здравствуйте. Да. О, народ. Здравствуйте. Здравствуйте. Никого не пугайтесь. Это местные. не пресса. Это просто. Вот здесь находятся операторы, которые обслуживают сердце нашего ядерного реактора. Всё, Всё, сердце находится Давай, я а нужен. самое интересное место на всей станции с точки зрения ну, в этом помещении центральном зале происходит основное значит замена топлива с перегрузки значит при останове ремонт реактора то есть у нас при всем том что реактор вроде бы достаточно опасная и значит, недоступная установка, тем не менее мы в нем ремонтируем, меняем технологические каналы, вот, меняем обоймы. То есть у нас есть свои проблемы, которые решаются. Решаются они, как правило, вот в этом зале. Это верх реактора. Значит, через этот верх реактора при помощи вот этой чудо-машины РЗМ, разгрузочная, загрузочная машина, она производит перегрузку вот. она может аварийно в случае произойдет какая то аварийная ситуация ликвидировать ее это закрыть например свищень вот. на балконе на противоположном вот если вы видите вот там висят свежие топливо значит свежее топливо подготавливается для загрузки в реактор выгружается обработано загружается Все нормально По загрязнению нормально. канал. Надо перегружать. Будем перегружать.